Татары делали украшения из разных металлов. Наиболее популярный металл – это серебро. Но причем серебро было разное. От высокопробного серебра, которое могли также золотить, так и просто серебра. Но при этом не все могли себе позволить качественное серебро. К примеру, используют так называемое польское серебро. Что такое польское серебро? Это сплав разных металлов – меди, никеля, цинка. А иногда присутствует вместо меди просто низкопробное серебро. А в более ранних украшениях присутствовало также и золото, но это был очень дорогой металл, который впоследствии практически не использовался. А ювелирные изделия были разные. Были головные украшения, накосные украшения, шейно-нагрудные, ручные, а также, например, что относится у нас к головным украшениям? Это серьги, различные повязки головные. А к шейно-нагрудным украшениям относились яка-чалбаре, воротниковая застежка, которую женщины и девушки носили на шее. А также к нагрудным украшениям относится наиболее одно из знаменитых украшений – это хасите. Ну, относительно наручных украшений, это у нас браслеты разнообразные, а также какие-то кольца, либо перстни. Использовали разнообразные камни. Камни были разных цветов. Это в основном желтого, коричневого, зеленого, либо голубовато-бирюзового цвета. Камни были разнообразные. Это были и полудрагоценные камни, а также драгоценные. Аметист, топаз, иногда даже использовали рубины и многие другие камни, которые были в обиходе у татар. Узоры были разные. Но, как мы с вами знаем, в религии у татар не разрешено использование изображений животных либо людей, поэтому в основном узор был растительный. Очень часто растительный узор относил нас к садам, к райским садам. А также необходимо отметить, что в украшениях у татар также были использованы различные надписи на арабском языке. Относительно растительного узора. Растительный узор очень часто имел также и религиозный компонент. Например, райские сады. Очень часто райские сады были использованы в украшении также и головных уборов. Например, знаменитые колфаки, на которых было и в качестве пера, украшение, вышивка, либо растительного узора в виде дерева. Как раз, как я уже ранее сказала, райских гущ и садов. Татарские украшения были живым конструктором, в принципе, как и вся одежда. Татары, безусловно, взаимодействовали с другими народами, которые проживали рядом с ними. Так, например, если мы с вами вспомним о знаменитом украшении татар, как хасите. Вроде бы все говорят, что да, хасите – это одно из самых знаменитых украшений татар, которые все знают и любят. Однако необходимо отметить, к примеру, что нагрудные украшения перевязи были также у финно-угров, если мы посмотрим традиционный костюмный комплекс. Однако у татар была и другая особенность. Не только обережный чистый смысл, как, например, в язычестве было, но также и охранительный. К примеру, на хасите очень часто были небольшие карманцы, в которых находились изречения из Корана. А относительно других украшений, например, вспоминаем также яка-чалбаре, воротниковая застежка, которая также является одним из таких знаменитых и ярких украшений среди татарских женщин. К примеру, до 18 века в источниках хасите оно было, а вот, например, яка-чалбаре еще нигде не было слышно о нем и даже не рассказано ни одних исследователей. И появляется оно только в 18-19 веке. Возникает вопрос, откуда оно появилось, это украшение? До сих пор точного ответа нет. Но многие исследователи, например, исходят из того, что яка-чалбаре, прототип яка-чалбаре, это гривны, которые носили многие финно-угорские народы. И со временем он трансформировался в такое красивое украшение у татар. Существует такое расхожее мнение, что татарские женщины носили очень много украшений. И действительно, это правда. Так, например, если мы вспомним Фукса и его произведение, где описан костюмный комплекс татарской женщины, какой он дорогой и сколько там различных украшений. Действительно, так оно и было. Но также существует другой миф или не миф, многие могут рассуждать по-разному. Например, когда читают экскурсии в Национальном музее, очень часто экскурсовод нам рассказывает, что татарскую женщину сначала слышно, а потом видно. И что супруг при разводе с своей супругой мог сказать, что талах, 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 и все. И женщина в чем была, в том и уходит. Но необходимо понимать, что нельзя вот так вот просто объяснить функцию развода. Все-таки намного серьезнее отношение было к функции брака в целом в обществе. Однако татарские мужчины любили своих женщин, уважали их. И также необходимо понять, что статус мужчины мог показать именно тем, как он много мог позволить купить украшений и какие богатые наряды мог позволить своей супруге. Вообще, центр ювелирного производства – это была Казань и близлежащие какие-либо места. Необходимо понимать, что казанские ювелиры были разные. Были ювелиры, которые изготавливались сами, то есть кустарное производство. Они передавали свои знания либо ближайшим родственникам, либо учеников. Но учеников было обычно очень мало, то есть 1-2 ученика за всю жизнь. А наиболее зажиточные слои населения могли позволить себе ювелирные украшения
из более драгоценных металлов, например, золота или серебра, как я уже говорила ранее. Но, например, более бедные представители как же расплачивались? Они приходили с серебряными рублями, то есть, например, 3 серебряных рубля. Из одного изготавливались украшения, а 2 остальных служили как форма оплаты. А также были и другие центры, например, Рыбно-Слободская, вот наиболее знаменитые, но там изготавливали более низкого качества. Это уже было массовое производство. И его обычно, если татары и покупали, то не очень богатые, не очень зажиточные. А также это проходило и дальше, на каких-либо ярмарках покупали и другие тюркские народы. Относительно украшений необходимо понимать, что наиболее такое яркое событие это было, конечно же, замужество, где супруг, будущий супруг одаривал свою жену, на тот момент еще невеста, а также, например, рождение детей и ряд других семейных праздников. Вообще приданое татарки было достаточно объемным. Там входили не только ювелирные украшения, но также и одежда. Но, однако, необходимо вспомнить и про махар, супруг, подарок, который делал своей будущей жене. Очень часто это были достаточно такие дорогие ювелирные украшения, либо украшения из ткани, на которых были нашивки из различных ювелирных блях, которые добавляли ценность к общему приданному будущей своей жены. В начале 20 века в целом украшений становится меньше, как в городе, так и на селе. Например, если мы говорим о городской женщине начала 20 века, зажиточной женщине, вроде бы кажется, что она себя может украсить различными украшениями, однако это не так. В целом идет влияние как русской моды, так и городской моды. К примеру, очень часто в это время русские женщины носили небольшие брошки либо цепочки, а татарские женщины, посмотрев на эту особенность, переняли эту моду, но при этом со своими особенностями. В это время уже не носили хасите как украшение, не носили изю, нагрудник, а носили, к примеру, небольшие цепочки, на которых были подвешены караницы. Относительно села, там немного другая история. Понятно, что чисто с утилитарной стороны невозможно носить караницу в поле. Это были небольшие бусы из различных полудрагоценных камней, либо просто из металла, которые украшались, например, небольшими рублями. В селе могли носить и браслеты, но браслеты уже были более простые, менее украшены камнями различными, либо узором, а обыкновенные браслеты, то есть практически ничем не украшенные, но могло быть 1 или 2. Относительно мужчин необходимо отметить, что мужчины также себя украшали, безусловно, не как женщины. К примеру, мужчины носили очень часто перстни, и также этот перстень мог служить как печать. То есть, вспоминаем, да, сургучные печати. И этот мужчина, у которого был небольшой перстень, с именем его он ставил вместо печати. Также в городской среде мужчины могли носить часы. Например, казаки с прорезанным карманом, из которого выглядывал краешек часов, либо цепочка от них. Это было, безусловно, знаком достатка его носителя. Относительно советского периода в целом, конечно, необходимо отметить, что упадок был во всем, как в ювелирном искусстве, так и в кожаном деле. Если в начале 20 века даже, например, наши многие танцоры, многие знаменитые люди носили кожаную мозаику, то уже к середине 20 века это уже переходит в массовое производство, становится более упрощенный узор, но при этом это является как бы фактором идентичности. Многие татарские женщины, девушки и девочки носили обувь с нашей арской фабрики кожаной и до сих пор вспоминают это с любовью и теплотой о том, что несмотря на то, что практически вся одежда уже шла из обихода этнографическая, но определенные ее детали оставались в ходу. Относительно ювелирных украшений необходимо понимать, что в целом, конечно же, сложные какие-либо узоры уже вышли из обихода, но однако оставались такие традиционные, по традиционному мотиву узоры серьги, чаще всего из серебра. Но уже к 90-м годам очень многие женщины носили уже и золотые серьги по традиционным национальным мотивам, которые сохранились, можно сказать, в сундуках и шкафах наших бабушек и мам.